Кришна, Кришна, Харе, Харе, Хари Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Hare Krishna, Hare Krishna.
Вы читали сегодня утром? Did you remember to chant? Good. Did you also chant? Вы также читали? Yeah. Anybody else didn't chant? Anybody didn't get beads? They need beads? Кто-нибудь читал еще из тех, кто вчера взял четки? Certainly. Yeah. He's got beads. А вы взяли четки? Yeah, and also chant. Anybody not got beads? They need them. Если у кого-то нет чёток, я дам ещё. Yeah, you want beads? Вам нужны чётки? Можно я? Нет, кому нужны? Нет. Ага. This lady and this lady. Oh, awesome. Вы там тоже? You asked me yesterday, right? Вы сказали мне вчера, да? No. Кто-то сказал вчера, что... Ага, вот вы, this lady. This lady. Asked yesterday. So, I have for you, other ladies I can get, how many? Сколько еще человек? Для вас я принес, я вам обещал. А сколько еще человек? Раз, два, три, четыре. Fourth person. Вот Юля еще одна. Где, кто еще? Ага. Five persons. So if you wait at the end, I won't get them. When we finish, I will just have to get them from downstairs. Hare Krishna. Okay, so... То есть, если кому нужны четки, вы, пожалуйста, спуститесь ко мне в номер 708. So, what did we talk about yesterday? Do you remember something we discussed yesterday? Пожалуйста, вспомните, о чем мы говорили вчера. What did you learn? Что вы запомнили? About yoga. Yeah. What? Но что? Время остается. Place and circumstances. Yeah. What kind of place you're going to do yoga? А в каком месте мы можем делать йогу, заниматься йогой? In our modern time, only Sankirtan. Yeah, but not only Sankirtan, also Japa. Но не только Sankirtan, также Japa. Yeah, Sankirtan is when we go out in the street. А Sankirtan, когда мы выходим на улицы. Or when we play the music, the drum. Когда мы играем в барабаны. When we come together. Когда мы собираемся вместе. A few people. Несколько человек. But when you're alone, you cannot do Sankirtan. Но если вы один дома. What will you do? Chanting japa. Yeah. Да. You can also sing if you like. А вы тоже можете петь, если хотите. You like to sing? А вы любите петь? Да. Yes. You can sing to yourself. We constantly attend on Harinam Padma. Really? Правда? Good. Отлично. But when you're not on Harinam, also every day you can sing. Но если вы не на харинаме, каждый день можете петь. In your sleep, you can also sing. Даже если вы спите, пойте. And when you're walking, when you're waking, go for the bus, wait for the bus, you can chant, you can sing. Если вы идете на прогулку, если вы ждете автобус, если еще что-нибудь, пойте. Anytime, any place. В любом месте, в любое время. Yeah. You can chant everywhere. А вы можете повторять везде. I try to chant. Sometimes you chant on the beats, and other when you if you forget the beat, then you can just sing. То есть если вы у вас есть возможность повторить на четках, если забыли четки, просто так. You can sing Russian tune. Можете петь на русские мелодии. Если вам нравится. Пение змеи джап.
Может, вопрос в конце? Потому что сейчас. He want to ask a question, maybe a question at the end of that. Well, is it relevant? Question is the can seeing choose the change the japa? Can what? Replace. Can we instead of japa simply chanting? That's all. Simply chanting? Yeah. Instead of japa. Well, that is japa chanting, isn't it? Japa. He asked, instead of japa, we simply chanting. Is it singing? Singing. Mm. Is it enough? No, you have to also chant on the beat. Нет, на четках надо повторять. Because you have to count how many times you're chanting. Потому что, what? When you count, when you sing, you have to count. А, потому что для того, чтобы повторять успешно, нужно считать. Считать? Считать. Считать. Мы же не считаем, что это. Это же конкретное количество. Угу. Больше. 108 раз, потому что, да? You can sing, but keep a count on the beat. Вы можете петь, но нужно повторять, чтобы на четках определенное количество. И также вы можете петь, но при этом отсчитывать. Хорошо. Okay, so what are we, what is the topic then? Art of controlling mind. Yeah. Okay, so we're going to look here. Because when we chant, we have to concentrate the mind. Итак, мы вам сегодня покажем презентацию о искусстве контроля ума. Потому что когда мы воспеваем, мы контролируем ум. So we're going to look at the art, the science of controlling the mind. То есть мы сейчас попробуем посмотреть на искусство контроля ума. We were saying now we have the modern life, people are traveling more, they want to travel high speed. Если опять же обратиться к современному обществу, можно увидеть, что общество двигается в очень быстром темпе. Люди очень много путешествуют, очень быстро перемещаются. Sometimes people have these cars. Fast car. Поэтому люди иногда специально покупают очень быстрые автомобили. So, what are the? There are some hidden facts, some things which we may not notice about the modern life. И что же скрывается за таким современным образом жизни? We are thinking people have a better life now. People have more money than before. А люди думают, что жизнь сейчас стала лучше, то есть больше денег можно заработать, какая-то некий прогресс присутствует. But and then because people have more money, other things, not only more money, there's other things which are also increasing. Но прогресс действительно присутствует, и наряду с увеличением денег еще некоторые вещи начинают расти. Yeah. You can see here violence has also become more common. То есть насилие начинает расти, оно становится уже обыденной вещью. People are not so safe. You don't, you feel unsafe to go out in the dark. То есть дошло до того, что люди боятся выходить ночью сейчас. Also unemployment is a problem. Также увеличение роста безработицы. It's difficult for people all to find work. Многим людям трудно найти работу. Murder. Убийство. Okay. Самоубийство. People also commit suicide. Коррупция. Yeah, corruption. Психологические проблемы. Изнасилование. Разводы. Принятие наркотиков. Communal violence. This sometimes happens in countries. То есть вот такие вот гражданские беспорядки иногда случаются в обществе. Just in the last month there was a lot of violence in England, in the streets of London. Буквально месяц назад было что-то подобное на улицах Лондона. This will happen in different parts of the world from time to time. There will be violence. Хотя на самом деле такие вещи случаются время от времени практически в каждом уголке земного шара. People are not happy. They're making protests. То есть люди не удовлетворены, несчастливы, и они выражают свой протест подобным образом. And then the government have to take action. They bring the police, they bring the army. There will be a big, so much problem. А правительство против них применяет силу, полицию, и это порождает столько проблем. War. Nobody likes war, but people are forced to go to war. Войны. Никто их не любит, но в какой-то момент они возникают.
Then the modern times also there is always this fear of terrorism. Сейчас острой проблемой стоит проблема терроризма. There is no safety. То есть нельзя чувствовать себя безопасно практически нигде. When you go into the school, if you enter in USA now, when you enter to the school or to the university, they will have security guards and they will check everyone. То есть теперь, чтобы пройти в школу или в университет, нужно пройти пост контроля, там стоит человек, который охраняет вход и никого не пускает. Не пускает посторонних. They want to see who's carrying gun. Они проверяют, может быть, кто оружие приносит. They want to see who has got the knife or who is thinking to do violence. Не только оружие, на самом деле, нож или еще какие-то вещи, которые могут принести вред. These things happened. Just recently there was a mass murder in Norway. One man killed more about 90 people. Ну вот пример вам, некоторое время назад в Норвегии была массовая резня, какой-то человек убил около 90 безвинных людей. So, these things can happen anywhere. То есть такие вещи повсеместно случаются. What is the problem? И в чем проблема? So, the Time magazine says... И главная проблема, которая стоит перед обществом сегодня, это в первую очередь преступность, и во вторую очередь это... низкая мораль, низкие моральные принципы. So, you can see how in at least in the Western countries like USA, so many more people now they're in the prison, in the jail. То есть вот на этой табличке можно посмотреть статистику увеличения количества заключенных, например, в американской тюрьме по сравнению с 80-м годом, оно увеличилось в 4 раза. Because of different crimes, поскольку рост, violence, рост преступности и насилия растет, соответственно, это порождает такие вещи. And so many people all keep guns also. Также можно посмотреть, как выросла продажа оружия за несколько лет в 6 раз. People say they want the gun to protect themselves. Они думают, люди пытаются защититься с помощью оружия, поэтому покупают его. But then sometimes the gun goes into the wrong hands and it is used in a bad way. Но зачастую это оружие попадает как раз в руки преступников, большей частью, не в руки тех, кто от них защищается. Murder is increasing so much. Убийство тоже увеличилось катастрофическим образом за несколько лет на 124%. Just in 5 years, it's more than doubled. Всего за 5 лет. And there's this rape. In South Africa, it's very common. No one is safe. В Южной Африке, например, выросло количество изнасилований в год 33 000 случаев. One of the problems is because people, young children, you can see in this picture, the young children watching television. And in the course of watching television, they will see so many murders. То есть, зачастую вот эта вот склонность к насилию закладывается с детства в ум человека. За годы обучения в школе ребенок, вот примерно с 7 лет до 17, он по телевизору за эти 10 лет успевает посмотреть, и в его уме откладывается порядка 8 000 сцен убийств. Most children, they go home from the school, and they will spend the evening watching television. Стало уже обыденной вещью, когда человек, and ребенок, приходя со школы, проводит весь вечер за телевизором. What will they see on television? They will see so many crimes and murder. И по телевизору большей частью он может увидеть именно какие-то передачи, связанные с преступностью, или фильмы, связанные с убийствами. So this affects people's mind. When we see this every day on television, then people start to behave the same way. И вот если ребенок за 10 лет видит 8 000 случаев сцен убийства, 100 000 актов насилия, то естественно, что это откладывается у него в уме. Another big problem in the modern world is the use of drugs. Следующая проблема, которая очень остро стоит в современном мире, это употребление наркотиков. I don't know about here in Sakhalin, but many schools in other countries, the children, they will take drugs to school. Я не знаю, как с этим делом обстоит на Сахалине, но
во многих странах мира в школах уже дети начинают пробовать наркотики в очень больших количествах. Здесь сказано, что в Евросоюзе только, в одной Европе, количество наркотических средств, которыми пользуются, вернее, количество людей, которые употребляют наркотики, исчисляется 7,5 миллионов. It's very dangerous to send children to school nowadays because so many other children are influenced by these things. И одни дети, видя, как другие употребляют наркотики, также попадают под эту зависимость или, скажем, склонны подражать потом. Maybe when in my days when I went to school, smoking cigarettes was the problem. В то время, когда я еще даже ходил в школу, просто курение сигарет, это считалось уже непозволительным, или, допустим, распитие спиртного. But now the problem is drugs. Но сейчас проблема – это наркотики, в первую очередь. Young children are all, they're inclined to do these things. То есть молодые ребята повсеместно склонны принимать наркотики. Из этого количества одних только сильно действующих наркотиков, которые принимают, тех людей, которые принимают сильные наркотики, исчисляется порядка 1,8 миллионов человек. And if they're not doing it here in Sakhalin yet, just wait. In the future, in a short time, they will. То есть, и даже если этого сейчас нет на Сахалине, вполне возможно, что это дойдет, потому что весь мир как бы охвачен этим. It's a very big problem. Это очень большая проблема сейчас. Then another problem is divorce. People get married, but it's very hard to stay married. И следующая проблема – это разводы, которые сейчас стоят перед обществом. Например, на 100 свадеб в США приходится 55 разводов, в Канаде 40, в Дании 45. Now you get young people, they don't want to marry because they say it will never work, will never last. They say, I will not get married because I know if I'm married, it will not last very long. Многие люди даже теперь не хотят жениться или выходить замуж, потому что говорят, все равно это долго не продлится, зачем мне лишняя морока. А тебя могу добавить, что в России 70 случаев развода на 100 свадеб. Usually they build houses for families, for husband and wife to live together and have some children. Обычно дома строили для семей, да? То есть обычно строят дома, чтобы там жили семьями, то есть муж, жена и дети. But nowadays they just build houses for single people. They think there's so many single people they don't want to marry. Но сейчас отстраивают целые кварталы одиночных квартир, потому что практически никто не хочет жениться и живут обособленно. They make a house just for one person. То есть целые дома для одиночек. This is so strange. It's not normal. То есть явно это ненормально. And then in Japan, so many students they will commit suicide. Следующая проблема это самоубийство. То есть количество самоубийств, например, в Японии каждый год исчисляется тысячами, 22,5 тысячи в год. They feel so much pressure, so much stress to do well in school. They're not able to do well, and then they commit suicide. То есть очень трудно становится поддерживать себя, нужно учиться, нужно решать все эти проблемы огромного города, и поэтому люди не выдерживают, особенно студенты. All of these problems come because people cannot control their mind. They do not have the strength to control their mind. И все эти проблемы, которые стоят, как раз вызваны отсутствием контроля ума, то есть ум у людей пребывает в полной панике и замешательстве. Bangalore, this is one big city, a modern city now in India. It has become the place of so much electronic factories. Бангалор это один из крупнейших городов в Индии. Он очень крупный, там множество находится заводов по электронике. In one year, nearly 2,000 people committed suicide. И вот в год порядка 2,000 людей там кончают жизнь самоубийством. Это первый город в Индии по количеству самоубийств. This is the result of their so they were thinking we're becoming a rich city, a modern city, but more people than ever are killing themselves. То есть, несмотря на то, что это очень преуспевающий город, очень богатый город, тем не менее, существует какая-то проблема, которая побуждает людей расставаться с жизнью. People are not happy. Люди несчастливы. So we have to question. Are we really advancing in the right direction?
И может тогда задаться вопрос, действительно ли наш прогресс идет в правильном направлении, вот, сопоставив все эти факты. We are proud of our technology advancement. Мы так гордимся, по крайней мере, общество современное гордится техническим прогрессом, который... But we can see now, more than ever, there's so much confusion and chaos in the world. Но тем не менее, мы видим, как все более и более мир захватывает хаос и сумятица. People are more unhappy than ever. То есть люди сейчас стали еще более несчастны, чем раньше. So Srila Prabhupada describes, he said, just like if you bring some dogs, different many dogs into the room, then they will not get along well with each other. И Шрила Прабхупада приводит такой пример. Если мы в комнате соберем стаю собак, которые начнут грызться друг с другом, можем ли мы там мир ожидать? They will just fight with each other. То есть они просто будут цапаться друг с другом. So, if people cannot control their minds, и вот эта вот озлобленность, она возникает именно вследствие отсутствия контроля ума. Then what will happen? Тогда что делать? We will show now what is the result when you cannot control the mind. Да, мы показали просто результат неконтролируемого ума. Теперь что же делать? Есть ли какая-то альтернативное решение? We will have all these problems. We will not have any confidence in what we're doing. Это все краткий результат того, что мы показали, скажем, проявление неконтролируемого ума, то есть отсутствие доверия, безумие, разрушение себя, семьи, общества, депрессия, стресс, повышенное давление, какие-то внутренние проблемы, я имею в виду, болезни тела, ощущение опасности, то есть человек находится в постоянном беспокойстве. И как следствие это ослабленная концентрация. То есть у человека нет ни решимости, ни сил, не пребывает в такой апатии. Yeah, to practice yoga, we have to control the mind. И с помощью практики йоги можно контролировать ум. Если же нет, тогда эти ощущения неконтролируемого ума, которые мы до этого сказали, они выливаются в такие действия, как человек склонен заливать свое горе спиртным, принимать наркотики, чтобы уйти от действительности. Why we cannot control? What happens when we don't control the mind? Then we become influenced. We take to these other activities like drugs, gambling, alcohol. То есть человек также играет в азартные игры, чтобы как раз убить время, отвлечься, затеивает ссоры. То есть он склонен ссориться по каждому поводу. Убивать, совершать насилие. Because people are so greedy, people are so, they're so lusty and so easily angered, they have no control over their mind. И поскольку в уме нет вот такого чувства счастья, человек вымещает его таким образом, как совершая убийство самого, изнасилование, в конце концов, самоубийство. The modern life, this so-called modern life makes people more unhappy. Вот так мы видим, как в современном обществе очень сильно все несчастны. И что же мы можем сделать, чтобы достичь мира и счастья? So, we have to see the solution to the problem. А теперь решение этих проблем. How to control the mind? Как контролировать ум? Before understanding the mind, we have to answer the most fundamental question. Перед тем, как понять, что такое ум, мы должны ответить на основополагающий вопрос. Итак, самый основополагающий вопрос. The first question. Who am I? Кто же я такой? This is very important. Это очень важный вопрос. Кто я? Что я из себя представляю? In the Bhagavad Gita, Krishna begins his teaching by explaining who we are. И как раз в ведическом писании Бхагавад-гите Кришна начинает объяснять, давать ответ на этот вопрос, кто я такой. We want to be happy, but if we do not know who we are, how can we be happy? Если мы хотим быть счастливы, но мы даже не знаем, кто мы, как мы будем счастливы. So, here, one scientist, he analyzed the different parts of the human body. В начале 20 века ученый один проанализировал составляющие человеческого тела, то есть вещества, из которых состоит человеческое тело. Yeah, and he found the body is made of these different materials.
Он изучил все химические элементы, которые присутствуют в человеческом теле, и он сказал, что человеческое тело состоит из следующих компонентов. Yeah, different minerals which are all here in each of our bodies. What is the body made of? There are some different chemicals. There are some iron. То есть он проанализировал и вывел следующие химические вещества, то есть железо, которого хватит, чтобы изготовить 6 маленьких гвоздиков. Then there's carbon. Графит, ну или уголь, углерод, которого хватит, чтобы изготовить 900 карандашей обычных, простых. Сахар, yeah. чтобы сделать сладкими 10 чашечек кофе. Potassium, Ka. И калий. Чтобы хватит, чтобы зажечь детскую хлопушку или что-то такое. То есть что-то такое, новогоднюю игрушку. Everyone's body has all these different chemicals in it. То есть вот тело каждого человека состоит из таких химических элементов. We are thinking, I am this body. Мы думаем, я тело. Вот теперь можно понять ценность. We spend a lot of time and money on the body. We spend a lot of time and money to take care of the body. Мы тратим так много времени и денег, чтобы поддержать тело, и вот, пожалуйста, все, что вы получите. We decorate the body. Мы украшаем тело. But we don't understand what is this body. Но мы даже зачастую не задумываемся, что представляет собой это тело. So there are many different chemicals in this body. А вот такие различные элементы присутствуют в нашем теле. Жир, чтобы сделать 7 кусков мыла. We are looking. So many chemicals. Фосфор, которого хватит, чтобы изготовить 20 коробков со спичками. Our body is just made up of all of these things. И также воды, которой хватит наполнить 10 галлонов, ну, то есть воды, чтобы наполнить 10 емкостей галлоновых этой водой. We think, oh, you have a very nice body. Мы думаем, о, какое тело классное. But what is this body? Но здесь вот можно посмотреть, что some water, some sugar. Немножко воды, немножко сахара. Many different chemicals. Разные вот такие химические элементы. Yeah. And what is the value of all of these things in the body? И какова ценность всех этих вещей? Yeah, if we want to know how much is our body worth. Если вы хотите узнать, сколько ваше тело будет стоить. So, the scientist found out. Он вывел, что это стоит 210 рупий. Ну, в переводе на русские рубли примерно около 180 рублей. Yeah. We are laughing. Мы смеемся. But we are thinking, I have this body. Но мы-то думаем, мы есть это тело. But it is not worth very much money. Но, как мы видим, тело недорогого стоит. Only some chemicals. Всего лишь несколько химических элементов. So go back, go back, go back. So here's a nice picture. You can see the car crash. Это очень любопытная картина. Вот вы видите здесь автомобильную аварию. So what is more important, the car or the driver? Как вы думаете, что более ценно было здесь, автомобиль или водитель, который там погиб? Ну кто? Водитель. Someone said automobile. The car more important. You are not the driver, eh? Вы, наверное, не водитель. You don't care about the driver. Вы не, вам нет дела до водителя, видимо, вы сами машину не водите. Я первоклассный водитель. He is a first-class driver. But, you know, if you have the accident, will you save the car or you will save yourself? Если, допустим, ну, не дай бог, но вы попадете в аварию, кого вы предпочтете, чтобы в первую очередь спасали, автомобиль или вас? Меня. My driver is more important. Driver more. Some people say both are important. Многие говорят, и то, и другое важно. Because no car is also a problem. Потому что нет машины, это тоже проблема. So, yes,
usually we say person is more important than the car. Обычно мы говорим, конечно, человек внутри машины важнее, чем сам автомобиль. But how much does one car cost? Но как вы думаете, сколько стоит автомобиль? I'd say a good car. Expensive than person. Very expensive. Yeah, more than the person, right? Да, то есть он стоит гораздо больше, чем 180 рублей, согласитесь. Person is not very expensive. Похоже, что вот это тело не так дорого стоит. But car very expensive. А вот эта машина очень дорого стоит. So our we say the person, the friend, is not worth so much as a car. Мы видим, что тело человека не так дорого стоит, как автомобиль. What do you feed the car to make it run? Сколько нужно заправить автомобиль, чтобы он двигался? За топливо? Топливо. Fuel, you mean? Yeah. Да. 10 liters enough. 10 liters enough. What do you feed the person, the driver? What? What to feed? You feed the car petrol. What do you feed the person? Хорошо, вы заправите машину бензином, а чем вы заправите водителя? Водой или водкой? Вода. Only. Только воду. Bread. Хлеб. Sugar. Bread, sugar. Yeah. Yeah, the person is different from the car. Человек отличен от автомобиля. Right? Правильно. You feed the car petrol, but you don't feed the driver petrol. Например, вот чтобы автомобиль двигался, нужно заправить его бензином, но вы не будете водителя вливать бензин. The same way, we have to understand the body is different from the soul. Точно так же мы должны понять, что тело отличается от души. We give the body food. Мы даем телу пищу. What do you give the soul? Ну а что мы даем душе? How do you take care of the soul? Как мы можем позаботиться о душе? Знание. Knowledge. Knowledge that may not be enough. Знание будет недостаточно. That's one thing, but not everyone can appreciate knowledge. Это одна вещь, но не каждый ценит знание. Ощущения, чувства. Feelings. Feelings. Energy. Energy. Контролировать чувства. Control the senses. We'll see. We will come. So here. Emotional meal. Spiritual meal. Yeah, to take care of the soul, our soul is the part we have to connect the soul with the supreme soul, with Krishna. Чтобы насытить духовную душу, нужно соединить эту душу с верховной душой, с верховным существом, с Кришной. So when you chant Hare Krishna. That is food for the soul. Если вы повторяете Hare Krishna, это пища для души. Yeah. When you chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Then the soul will feel. Вот так душа получает пищу, свою пищу. Then the soul is getting food. Так душа наедается. Spiritual food. Духовная пища. And also when we give prasada, which consists of spiritual meal, spiritual food. Spiritual food, we give the prasadam at the end. We will give prasadam, right? He asked. You said about get spiritual food to the soul. Yeah. And what ingredients of this spiritual food? That is love. Это любовь. Yeah. I agree. Love for Krishna. Любовь к Кришне, любовь к высшему существу. Krishna likes to hear us chant his name. Кришна любит, когда повторяет его святое имя. When we eat the food offered to Krishna, that is also good for the soul. Также, когда мы едим духовную освященную пищу, предложенную Кришной, это также благоприятно для души. Of course, the knowledge is also good. You said knowledge. Безусловно, знание тоже важно. Это вы правильно сказали. Правда говоря, что дух без знания бессилен. Is it true that spirit without knowledge is no strength? Spirit without knowledge is weak. Well,
Spirit means there will be knowledge. Дух это имеется в виду знание. Yeah, where there is spirit, there will be also knowledge. То есть в душе уже присутствует знание в полной мере. Okay, so this is one verse from Bhagavad Gita. Это один стих из Бхагавад Гиты. Go ahead, Joe. Here you can see this verse from Bhagavad Gita. The body changing. Это иллюстрация к этому стиху из Бхагавад Гиты. Здесь видите, как меняется тело в течение жизни. From the child. С момента рождения. To the young boy. К юности. Then the man. К взрослому человеку. Then become the old man. Потом он стареет. So which body are you? А какое из этих тел вы? The body changes. Тело-то меняется. Yeah, but you're not. You don't stay old. Но вы как личность не становитесь старше. Ну то есть не стареете лично вы. You can see the body changing. Our body is also changing. То есть вы видите, здесь тело меняется. Наши тела тоже меняются. Every day our body changes. На самом деле тело меняется каждый день. But we don't see the change. Но мы не замечаем этих изменений. We are thinking I'm the same. Мы думаем, я тот же самый. But the body is changing. Но тело меняется. Every cell in the body is changing. А каждая клеточка в теле меняется. We are not the same. А мы не те же самые. Говорят, что два раза в одну воду не войдешь. It seems there is a proverb: we cannot enter to the water twice. Потому что это уже будет другая вода. Because this is another water. Well, you can enter another body. Но мы можем войти зато в другое тело. You give up one body, you will take another body. Мы оставляем одно тело, получаем другое, та же самая духовная душа. So we are seeing how the point is the body is changing. То есть мы видим здесь момент изменения тела. Body is not the same. Как душа переходит, тело не остается одним и тем же. Changing all the time. Постоянно изменяется. But we are still the same. Но мы, именно мы как индивидуальности, те же самые. The body is changed, but you're still the same person. You have the same name. Тело меняется, но вы остаетесь той же личностью с тем же именем. So we have to understand who am I. Нужно понять, кто я такой. The body is different. Тело изменяется. But I'm the same. Но я-то тоже самый. Someone may say, "Oh, I am the mind." Тогда человек может подумать, тогда я не тело, я ум. But no, the mind also changes. Но нет, ум тоже меняется. Yeah, the mind. One day the mind is one way, the next day a different way. А в один день, в одной ситуации вы принимаете одно, в другой день ум уже мыслит по-другому. One day the mind says, I like this person. The next day the mind says, I don't like that person. Сегодня ум говорит, мне этот человек нравится. Завтра он говорит, да не нравится он мне. The mind is changing. Ум изменчив. But we are the same. Но мы-то те же самые. Who are we? А кто мы? We're not the body. We're not the mind. Мы не тело, мы не ум. We are the soul within the body. Мы души внутри тела. The soul, the living force in the body. Жизненная сила, поддерживающая тело. We say, I love this person. Мы говорим, я люблю этого человека. But when the person dies, do you still love that person? Но когда этот человек умирает, мы по-прежнему любим его. The body is still there. Тело-то по-прежнему здесь. Can you love the dead body? Разве вы любите мертвое тело? Нет. No. No, cannot love the dead body. Никто не любит уже труп. What we love the soul. Но привлечены мы как раз душой внутри. The soul gives life to the body. Душа дает жизнь телу. Without the soul, the body has no life. А без души тело не имеет жизни. So. А почему, когда человек умирает, то мать не хочет, допустим, сына отпускать уже мертвого? Why, when the small baby is died, mother don't want to give up this dead body? Yes, that's right. This is ignorance. Да, это невежество. Бывало, такое бывает. When the small baby dies, the mother wants to keep the baby. Когда маленький ребенок умирает, то она не отпускает его. Just like the cow, when the cow will have a calf,
If the calf also dies, then the cow wants to keep the calf. Также вот корова действует. А если у нее родился теленок и теленок умер, она его облизывает и пытается его поднять, также вот действует. То есть уровень его. So this is ignorance. Это вот невежество. We cannot love the dead body. На самом деле никому не нравится мертвое тело. We have to understand the soul in the body. Мы должны понять присутствие души в теле. When Prabhupada, our teacher, he went to America, so he was talking in the university, and he asked, what is the difference between a living body and a dead body? Когда наш учитель Шрила Прабхупада давал лекцию в одном из университетов, он задал такой вопрос. Какова разница между живым телом и мертвым? What is the difference? Есть душа, нет души. Какая разница? There is a soul or there is no soul? Yeah, which one has the soul? The living body or the dead body? The living body. Yeah. The living body has the soul. The dead body, there is no soul. Разница в присутствии души. Живое тело имеет душу, мертвое тело не имеет. When the soul leaves the body, then the body is dead. Когда душа уходит из тела, тело по сути мертво. No life. Нет жизни. So, in Bhagavad Gita, Lord Krishna is describing this knowledge. В Бхагавад Гите Господь Кришна объясняет дальше это знание. He gives an example. He said, just like you change the dress. Он приводит пример, как если вы, например, меняете одежду. Yeah, one day we wear the dress. You can see in the picture the person is wearing different dress, the same person. Видите, как вот здесь на картинках. Один и тот же человек, но он одет в разную одежду. So we change the dress. Does it mean we are a different person? А если мы одежду поменяли или прическу, значит ли это, что мы стали другим человеком? Same person, but different dress. Тот же самый человек, та же самая личность, но в разных одеждах. When the dress becomes old, then okay, get it, throw it away, get the new dress. Если одежда износилась, ее выкидывают и покупают новую. In the same way, when this body becomes old or diseased, then we give up this body, we get a new body. Точно так же, если тело разрушено старостью или болезнью, это тело остается, и душа получает новое тело. This is the science of the soul. Это наука души. If we understand this knowledge, then we will not lament when somebody dies. Если мы обладаем этим знанием, то мы не будем просто так вот скорбить, если кто-то оставляет тело. Just like one of my friends, he had the heart problem. Как вот, например, мой друг, у него были проблемы с сердцем. So he had many students, and his students loved him very much. They felt very sorry when he had to go to the hospital for the heart treatment. И его ученики, его близкие люди, ученики, какие-то друзья, они очень сильно переживали за него, они постоянно приходили в больницу. So he said to these people, he said, why you're lamenting, why you're crying? А тогда он сказал им, почему вы постоянно скорбите, почему плачете? He said, just like if you have old car, you have an old car, and then you get a new car. Как вот, например, у вас был старый автомобиль, и вы его обменяли на новый автомобиль. Will you cry, oh, my old car, what about my old car? Будете ли вы после этого плакать, о, Господи, как же мой старый автомобиль? No, if you get the new car, you feel very happy. I have got new car. Come and see my new car. Если вы приобрели новенький автомобиль, вы радоваться будете, всех приглашать. Приходите, посмотрите, у меня новый автомобиль. You don't care about the old car, you've got the new car. Вряд ли вы будете вспоминать о своем старом автомобиле, когда у вас появился новенький. So in the same way, if we have the old body, the diseased body, we give it up, we get a new body, we should be happy. Точно так же, если тело поражено болезнью или старостью, то получив новое тело, вы радоваться должны. Right? Правильно? Give up the old body, get the new body. Оставить старое и получить новое тело.
no reason to lament. Нет причин для скорби. One who has this knowledge, they do not lament. У кого есть это знание, он не скорбит понапрасну. If you get the new dress and you give up the old dress, you cry, oh my old dress. Если вы скинули изношенную одежду и получили новую, будете ли вы плакать, о Господи, моя старая одежда? You're happy, I have the new dress. Вы счастливы, о, у меня новая одежда. И новая карма. Новая карма. And new karma also. Not new. Changing karma. Меняйте карму. Yeah. Okay. Yeah. Just like the car. Every car, you need the driver. If there's no driver, the car cannot move. Продолжаем примеры про автомобили. А вот, например, в любом автомобиле должен присутствовать водитель, иначе она не будет двигаться. The soul is like the driver in the body. Вот душа, она подобна водителю внутри тела. Without the driver, you cannot move the car. Without the soul, the body cannot move. Без водителя машина не будет двигаться. Без души тело не будет жить и двигаться. So we are all souls. Мы все души. Do you remember I told you about Prabhupada when they asked Prabhupada, how old are you? Помните, я вам рассказывал уже историю о Прабхупаде, когда его спросили, сколько вам лет? What did he say? Что он ответил? The same. Столько же, сколько вам. The same age. Yeah, same age. Да, столько же, сколько вам. Yeah, we are all same age. Нам всем одинаковое число. We are all souls. Мы все души. This is spiritual vision. Это духовное видение. Go ahead. So the body, sometimes we compare the body just like a chariot. Иногда также дается такое сравнение, что тело подобно колеснице. We will see in the next. Go ahead. The five horses, these horses, they represent the senses. Видите, вот здесь вот пять лошадей, запряжены в эту колесницу. Они олицетворяют собой пять чувств. One horse represents the tongue. Одно чувство представляет, является языком. Very hard to control the tongue. Очень тяжело язык контролировать. Just like a horse, hard to control the horse. Вот так же, как и лошадь, трудно контролировать. So also tongue, very hard. Также язык трудно. But in the human body, we have five senses. Но у нас в теле не одно, а пять чувств. And hard to control all of them. И тяжело контролировать все их. The eyes, we want to look everyone. И глаза, мы все время куда-то глядим. The nose, we are smelling everything. Нос, он все тянется понюхать. Уши что-то слушают. And we are touching, feeling everything. Касаемся, ощущаем все. We have five senses, all very strong. У нас пять чувств, и все они очень сильные. А еще замечать можно. Так. Замечать. Вот ты смотришь по сторонам, что-то замечаешь. Also not simply see, but observe everything. Yeah. Just like if a woman has five husbands. If a woman was to have five husbands. Это подобно тому, как у женщины пять мужей. So then one husband is saying, I'm going here, and the other man is saying, I'm going there. Представьте, одновременно они будут говорить, так, сегодня мы идем туда, один муж говорит, и другой говорит, так, сегодня мы идем вон туда, в противоположную сторону. Will it be very easy for you? Как вы думаете, легко ей придется? To make five husbands happy? Сделать довольными всех пятерых мужей. Very hard. Just to make one man happy, very hard, да? Тут одного мужа, да. Довольным сделать сложно. And the same is true for the man. If a man has five wives. То же самое справедливое для мужчины. Представьте, у мужчины пять жен. That one wife is saying, "We will go to this store." The other wife is saying, "I will go to that store." Одна жена говорит, сегодня мы в этот магазин идем. Другая жена говорит, вообще-то мы собрались вот в этот магазин. And we know to make one woman happy also not very easy. Одну женщину подчас уже не всегда можно сделать счастливой. But we have five senses in our body. А тут пять чувств в одном теле. The tongue is saying, "I want to eat."
А язык говорит, я есть хочу. The eye is saying, I want to see. Глаза говорят, так, я смотреть хочу. The nose is saying, I want to smell. Нос говорит, так, надо что-то понюхать. Very difficult. Очень трудно. So, how to control the five senses? И как же контролировать все эти пять чувств? Just like in this picture, you see the horses. Вот как на этой картинке, вы видите пять лошадей. So how do they control the horse? Как контролировать лошадей? Как можно лошадей контролировать? They have got the yes, right. Да. The reins, these ropes, this represent the mind. Вот как раз эти вожжи представляют собой ум. The mind has to control the senses. Ум контролирует чувства. We have to use the mind to control the tongue and the eyes and the ears. Поэтому, используя ум, мы можем контролировать язык, глаза, уши. But sometimes our mind also not very steady. Но иногда ум наш в беспокойстве. How to control the mind? А вот как контролировать ум? Just like in the picture, there is a rope on the horse. Видите, как на картинке, и там вожжи, которые к лошадям. You need a good driver. Нужен хороший возничий. The driver is holding the rope. А возничий держит в руках эти вожжи. And the rope is controlling the horse. А вожжи, в свою очередь, контролируют лошадей. So, the rope, we said, is a mind. Мы сказали, что вожжи — это ум. And who is the driver? А возница кто это? Душа. Разум. Soul. No, intelligence. Intelligence. Да, разум. Soul is in, the driver is intelligence. Возница — это разум. Yeah. And the passenger is the soul. А вот душа — это пассажир, который сидит в колеснице. The soul is like the passenger on the chariot. Душа подобна пассажиру в колеснице. Then what is the chariot? А колесница что это? Тело. Body. Body. Да, тело. Yeah. Body. Right. So this way we understand how to control the senses. We have to use the mind, and to control the mind, we have to use intelligence. Так из этой картинки мы можем понять, что для контроля чувств необходим ум, а ум контролируется с помощью разума. Intelligence is like the driver. Разум это возничий. Soul is a passenger. Душа это пассажир. Go ahead. Yeah. So, what is the purpose of the mind then? Роль ума. Yeah, we will see. Oh. Mind can be the friend or mind can be the enemy. Ум может быть для души как другом, так и врагом. If we make the mind a friend, that is good for us. Если мы сделаем ум нашим другом, это будет благоприятно для нас. We have to learn how to make the mind a friend. Теперь нужно научиться тому, как сделать ум другом. Sometimes the mind will say, "Oh, you have to smoke this cigarette, you have to drink this alcohol." Иногда ум говорит нам: я так хочу эту сигарету или вот этот вот напиток алкогольный, мне очень хочется. The mind will say, you should sleep more, you should eat more. Ум может сказать, давай сегодня больше поспим или давай сегодня съедим побольше вот этого. We have to control the mind. Но мы должны контролировать ум. Make the mind a friend. Сделать ум другом. Can the mind be our friend? Может ум быть нашим другом. Just like a knife, is it good or bad? Вот, к примеру, нож. Он плохой или хороший? Knife is good. Or when in which hands? Yeah. Depends on whose hand. Да, зависит от того, в чьих он руках. Here you see in the doctor's hand, very good. Видите, нож в руках доктора, хирурга, это очень хорошо. No problem in the hands of the doctor. Нет проблем, когда он в руках доктора, он может спасти жизнь. Very useful. Очень полезный. But. Но. If it's in the wrong person's hands. Но в руках человека, который поступает неправильно. Then very dangerous. Это очень опасный предмет. Он может убить. So mind is like this. Вот ум подобен этому ножу. Can be the friend,
can be the enemy. Он может быть либо другом, либо врагом. We have to control the mind. Поэтому мы должны контролировать ум. But when we chant, that will be good. Когда мы воспеваем, это естественный контроль ума. This we will see how to control the mind. Сейчас мы посмотрим, как его контролировать. You see? Do not allow the senses to wander in wherever they want. Шаг первый. Не позволять чувствам дергаться в разных в тех направлениях, в каких им заблагорассудится. We have to know what is good and what is not good. То есть мы должны разделять, что благоприятно, что неблагоприятно. Some things, some food is good, some food is not good. Не идти на поводу чувств. Как, например, есть пища благоприятная, есть неблагоприятная. We have to have some knowledge. У нас должно быть определенное знание. And in this way we have to train the senses. И так мы будем воспитывать чувства, не идя у них на поводу. Go ahead. We need to hear this knowledge of Bhagavad Gita. Шаг второй. Мы должны слушать об этом знании из Бхагавад Гиты. We need to associate with devotee of Krishna. Мы должны общаться с преданными Кришны. In the association of devotee, then we will be able to hear this knowledge. И общаясь с преданными, мы будем постоянно соприкасаться с этим знанием. And this will help us. И это поможет нам. In Vladivostok, in Khabarovsk, we have our center every day. Devotee can go there, and there will be program morning and evening. Во Владивостоке, в Хабаровске у нас есть центры, и преданные каждый день приходят туда. Там есть утренние, вечерние программы. Every day, anytime devotee can go there, they can go there and get the prasadam, have the spiritual food, and hear the kirtan. Туда приходят преданные постоянно, там всегда есть освященная пища, прасадам и киртан. Before we used to have temple here, Sakhalin. Когда-то здесь тоже был храм на Сахалине. But now that building become old. Но это здание стало старым и разрушилось. So now devotees just meet once a week. Поэтому сейчас преданные собираются всего лишь раз в неделю. So devotee has to practice on their own. Но тем не менее они могут заниматься с практикой самостоятельно. It means in your home you have to make a program to chant. Это означает, что у себя дома вы можете проводить практику, петь. You have to have Krishna's picture. Повесить дома изображение Кришны. And you have to have an altar. You can offer food. You can offer flowers. Сделать алтарь, где можно предлагать пищу, цветы. And you have to have the book. You have to read the book. У нас вот тут есть книги, вы можете читать эти книги. Especially Bhagavad Gita. Особенно Bhagavad Gita. Read Bhagavad Gita a little every day. Пожалуйста, читайте Bhagavad Gita хотя бы по чуть-чуть каждый день. Will help us to control the mind. Это очень помогает контролировать ум. Go ahead. So we want to purify the senses. It is also very good if you have the cassette or CD, you can play the music of Hare Krishna. Также контролю ума помогают очищенные чувства. И очищать чувства можно, слушая, например, аудиолекции или музыку на кассетах, на CD-диске. How many of you have got computer at home? А у кого из вас есть дома компьютер? Everybody. Many, yeah. So you can use computer. If you have the internet, you can every day you can hear from the temples in Moscow and from other countries also, and you can see the devotee, you can hear the chanting Hare Krishna, and you can see them how they worship Krishna. Если у вас есть интернет, то, допустим, что касается России, есть прямые трансляции, допустим, из московского храма. Там каждый день вы можете послушать свежую лекцию на сегодняшний день, увидеть, как преданные поклоняются, поют вместе и так далее. Yeah, if you use your computer, then every morning you can listen to the monk, the arti, the devotee sing the songs. Если вы будете так использовать компьютер, вы каждое утро можете слушать утренние службы, как преданные поют песни.
You do not even need to go out of the house. You just need to open, turn on your computer. То есть в таких случаях даже выходить из дома не нужно, достаточно включить. And of course, many Russian devotees are also preaching there. Также много русскоговорящих проповедников рассказывают лекции. And you can also ask questions to them. Вы можете задать вопросы. So this is very good practice if you do that like this. Вот это очень хорошая практика, если вы будете так делать. In this way you can get association regularly. Так вы будете постоянно получать общение. Mm-hmm. Of course, if there's a temple, then you can go there also. Да, если есть возможность посетить храм и получить даршан божеств или лицезреть божеств, то нужно это делать. We have nearest temple is Khabarovsk, Vladivostok. Ближайший храм, который есть недалеко от Сахалина, ну это Хабаровск, Владивосток. In Siberia also we have temple. В Сибири также в сибирских городах есть храм. Many centers all over Russia. Много центров по России. If you're visiting other places, maybe you will find also temple. Если вы ездите в какие-то города, можно заранее узнать, есть ли там храмы посетить. So it's very good to go there, visit, meet the devotees, associate. То есть очень хорошо, если вы посещаете храм, общаетесь с преданными. It's very powerful. You become, you get purified. Это очень дает большую силу для очищения. And of course, when you go to temple, they will give you some Krishna prasadam. А также когда вы посещаете храм, вы можете попробовать священную пищу. It is a custom. People visit temple, they must be given some prasadam. Это уже стало обычаем, когда кто-то приходит в храм и угощает прасадом священной пищей. And they will also be doing kirtan. You will hear them chanting. И также хорошо постоянно петь и слушать киртан, воспевание святых имен Кришны. You can take part with them. Принимайте в этом участие. So, there are four principles for devotee to follow. Также о контроле ума обязательным условием и необходимым условием контроля ума является следование четырем регулирующим принципам. Devotee can be married, but no connection without marriage. Преданные могут жениться, выходить замуж, но у них не должно быть связи на стороне. And no intoxication means also no things like cigarettes and alcohol. Следующий, второй принцип – это отказ от интоксикации, то есть от сигарет, от алкоголя. And devotee also will not like to take things like coffee and tea. Преданные также отказываются от таких легких. Because they have also caffeine, and caffeine is like a drug. А преданные отказываются от таких напитков, как чай или кофе, потому что в них тоже содержатся легкие наркотические элементы, это кофеин. Devotee also is strict vegetarian, no meat, fish or egg. Преданные также строгие вегетарианцы, то есть отказываются от пищи из рыбы, мяса и яиц. Devotee does not take interest in gambling. И преданные не задействованы, не склонны быть связанными с азартными играми. These are the four principles. Вот это четыре принципа, devotee follows, которым следуют преданные. Here's a nice example. This one man, devotee from Srimad Bhagavatam. His name is Ambarish Maharaj. А вот вам практический пример. Человек, личность описанная в Шримад Бхагаватам, его звали Амбариш Махарадж. So he was a great king, but he was also a very good devotee. Он был великий царь, но он также был и великий преданный. So he would, first of all, he would use every day. First thing he would do is put his mind. Fixes his mind on the feet of Krishna. И каждый день первое, что он делал, это концентрировал свой ум на лотосных стопах Кришны. He would think how to serve Krishna. Он думал, как я могу служить Кришне. And then. И затем. Then he would want to chant the names of Krishna. Затем он задействовал свой рот воспеванием святых имен Кришны. Using his tongue to chant. Он использовал язык для повторения. He would also clean, use his hands to clean the temple. Он также использовал руки, чтобы мыть храм Господа. Then he would use his feet
his ears to hear about Krishna. Уши он использовал, чтобы слушать прославление Кришны. He with his eyes, he could see Krishna's form. Глазам он давал смотреть на формы Господа. And with the nose, smell the flowers. Носом он вдыхал аромат цветов, предложенных Господом. You can see he's using all of his senses to serve Krishna. Так он задействовал все чувства, чтобы служить Кришне. Walking to the temple. Ноги его ходили в храм Господа. Everything can be used for Krishna's service. Все он использовал для служения Кришне. With his head, he will bow down before Krishna. А головой он склонялся перед Кришной. And his only desire is to satisfy Krishna's desire. И его желание было удовлетворить Кришну, удовлетворить Господа. Yeah, when we control our mind, then we will feel the difference. И вот когда таким образом ум контролируется, то мы чувствуем разницу. We can feel the peace, the happiness. Мы чувствуем умиротворение и счастье. We do not have to take any medicine to control the mind. Нам не нужно принимать каких-то лекарств, чтобы. You do not have to buy any medicine from the pharmacy. Не нужно покупать каких-то медицинских средств. You just have to chant the Hare Krishna. А просто повторяйте Hare Krishna. It's free. Это бесплатно. Does not cost you anything. От вас не требуется денег. But if you buy medicine, take some drug from the chemist, then you have side effects, so many problems. В то время как если вы покупаете какие-то лекарства, там всегда есть какие-то побочные эффекты. But if we just chant Hare Krishna, we can feel immediately the change, the benefit. Но когда вы воспеваете Hare Krishna, вы тут же чувствуете разницу, чувствуете благо. It works for everyone. Это работает, это действует абсолютно на каждого. But we just have to chant with proper care and attention. Просто нужно повторять с правильным настроем и вниманием. So this is our message. I thank you all very much for coming and hearing us. This is, of course, our last night. На этом мы закончили нашу презентацию. Я хотел бы вас очень поблагодарить за то, что вы сегодня пришли и были. Сегодня была последняя встреча. So I encourage all of you try to associate regularly with the devotees here. Мне хотелось бы вдохновить вас и посоветовать вам регулярно общаться с преданными. We do not every night they meet here, but once a week there is some meeting. Мы, конечно, не можем часто встречаться, но хотя бы раз в неделю собираются встречи. Not here, but some other place. Не здесь, в другом месте. So take advantage, you associate, and also take advantage, use your computers to contact devotees on the internet. То есть берите максимальное благо от общения с преданными. Также используйте компьютер для того, чтобы общаться с преданными по интернету. If you have any questions, you're always welcome to write to me. Если у вас возникнут вопросы, пожалуйста, вы можете написать мне. You can contact me through this person, Adri Dharan Prabhu here. Вы также можете вы можете выйти со мной на связь через вот этого переводчика, который перед вами сидит, Адрит Харандас. If you have any questions, you can ask him. He will forward to me. Если у вас возникнут какие-то вопросы, вы спросите у него, он вас перенаправит на меня. He can translate them for me. Он переведет для меня ваше письмо. Make it easier for you. То есть для вас уже облегчается задача. But I consider it my pleasure to answer any questions, if you have any more questions. И также я буду рад, если у вас возникнут какие-то вопросы, будут какие-то вопросы. Сейчас? Now questions. Yeah. Вы показали пример с повозкой. А можно ли туда посадить кого-нибудь еще? You show us the picture with a chariot. Can we also sit somebody in this chair with us? There is already somebody in the chariot with us. Там на самом деле уже есть, кроме нас, кое-кто.
Krishna is the. Я же не спрашивал, есть там кто-то или нет. Я спросил, можно туда посадить или нет. He said, I'm not asked, is it somebody here? I just ask, can we also seat somebody? No, we are giving that example of the chariot. It's just to compare to the body. Это просто пример, который дается по отношению к телу. On that chariot, there's only one passenger. Обычно в теле находится только одна душа. No room for another passenger. Здесь там нет места для какой-то еще души. Thank you. It's clear. Now. У меня есть несколько вопросов. I have some questions. Касается скорее не физической культуры, а вот хотелось бы задать вашу личную I want to ask not about Vedic culture, I want to ask about your personal experience. Okay. Do you use your intuition in your life? Intuition? Yeah. Yes. Yeah, also we use intuition. Также мы используем интуицию. But guided, intuition guided by other authorities. Not only intuition alone. Но мы не слепо принимаем эту интуицию, мы ее корректируем в соответствии с каким-то авторитетным знанием. The intuition will have to be also supported by other authorities, like guru, sadhu, shastra. То есть эта интуиция должна быть подкреплена чем-то, заверена какими-то авторитетными источниками, такими как гуру, садху и шастра. Guru means my teacher. I will have to check with him. Гуру означает мой духовный учитель. Я сверяю свои действия с его наставлениями. I will check also in the books, the holy books, and I will check with the other devotees. Есть также священные книги, есть также другие святые. We cannot just simply go from our own intuition. Мы не просто слепо действуем на основе интуиции только. Because our own heart, our own intuition is not so pure. Потому что сейчас наше сердце, наша интуиция не абсолютно чисты. Has to be guided. Они нуждаются в заверении в некотором руководстве. Когда вы слышите выражение «духовное просветление», что это для вас? When you hear about such termin as spiritual enlightenment, what is it mean for you? What does it mean for you? For me, it means the understanding that I am not the body, that I am a soul, that I am eternally a part of Krishna. Для меня духовное просветление значит, что я не тело, я душа, я вечная частица Кришны. Spiritual enlightenment means freedom from material miseries. Духовное просветление означает свобода от материальных страданий. It means getting free from the modes of material nature, which tie us to the material consciousness. То есть это просветление означает свобода от гун материальной природы, от материальной обусловленности, которая нас удерживает в этом материальном мире. This is spiritual enlightenment. Вот это духовное просветление. Awakening. Пробуждение. Understanding of our spiritual identity. Понимание нашей духовной сущности. Еще я не знаю, как это написано, в вашей духовной практике это столько лет случается, и какие-то мощные духовные открытия, внутреннее прозрение, может быть, такое состояние, как, которое называется сатори. Как? Сатори. Сатори? Да. Благодарен. И как, у всех по-разному. You are practiced so many years during this long period. Have you such during your practice? Have you some great spiritual joyful bliss, just like satori, or maybe some tell please if you have experience of some such great powerful spiritual bliss. Yes, certainly. Sometimes we will feel also great spiritual bliss. Да, я иногда чувствовал вот такие очень мощные духовные. Sometimes when we are chanting Hare Krishna together with other devotees, we will feel great bliss.
Особенно, когда я в большом кругу преданных повторяю Харе Кришна, иногда приходит вот такая вот волна блаженства. When we are sharing talks about Krishna with other devotees, sometimes we will just feel so much bliss. Когда мы очень погруженно обсуждаем какие-то духовные вещи все вместе, иногда приходит очень такое внутреннее сильное чувство. And sometimes when we just go to the temple and see the deity, the Krishna in the temple, the form of Krishna looks so beautiful, we will feel the bliss. Иногда тоже было, посещая храм и видя прекрасное изображение божеств, приходило вот такое чувство сильного блаженства. It will vary different times, different places. Это было, конечно, в разных местах, в разное время. Depends also on our own consciousness. Все, конечно, зависело от моего сознания. Какие экстрасенсорные способности у вас есть? Переведите. She asked, have you some extrasensory abilities? Just extrasensory ability. Yeah. Maybe she means light up the earth, or maybe something else. No, that is. We're trying to go. We're not using the senses. We're going above the senses. The power is coming from the soul. Мы, честно говоря, не пользуемся такими вещами, потому что наша задача это поднять душу над чувствами. When people would ask my teacher about this. Иногда моего духовного учителя спрашивали некоторые люди о том же самом. Because sometimes people think, you know, you are a yogi, you should have some power, do some magic. То есть они думали, что раз человек занимается йогой, наверняка у него должна быть какая-то сила, способность какую-то магию показывать. So then my teacher would point to all of us, all of his students. И тогда мой духовный учитель показывал на всех нас, на своих учеников. And he would say, this is my magic. И он говорил, вот моя магия. He said that all these people, all my students, before they used to be very bad people. До того как они стали моими учениками, они были неблагонадежные люди. They used to eat meat, smoke cigarettes, drink beer, do many bad things. Они делали все подряд. Они пили пиво, курили сигареты, ели мясо, и много других вещей делали. But now they have become mad after Krishna. Но сейчас они исходят с ума по Кришне. Больше ничего не нужно. That even they don't want to watch movie on television anymore. Они даже не интересуются телевизором или какими-то кинофильмами в кинотеатрах. They just want to chant Hare Krishna. Просто хотят повторять Харе Кришна. So he said, this is my magic. Вот это моя магия, вот это мои способности. That sinful people can give up the bad habit and become good people. Превратить грешного человека с большим количеством плохих привычек в святого.